Приехала машинка посмотреть ходовку. Говорит, что там мотор дергается. Ну, может из-за этого то, что балка висит. И мотор повис на защите. Еще, говорит, небольшой люфт на рулевой. Вот смотрим. Из-за чего может быть, вот думаем. Чуть-чуть стучит ходовка. Вот. Вот не знаем, думаем, из-за этого, не из-за этого. А наконечник посмотри. Может там тоже что-то. Может из-за наконечника. Да, не, Чуть-чуть вибрация. Не думаю. Чуть-чуть вибрация жалуется. Не знаю, Потерялась. из-за этого или нет. Как бы. Опять потерялась. Вот. Машина не едет. Вот почему-то вот газу Вот дает, так. машина не едет. И тут, ну, чуть-чуть еще сзади хрустит. Тут Стук, когда трогается. застряла. Ага. Еще вибрация может от редуктора, то что она почти не болтается. И люфта нету вообще на главной паре. И вот думаем, ходовка вроде в нормальном состоянии, думаем, Чё из-за стучит-то чего тогда? может. Реактивные тяги. Говорят, И вот что... думаем, что говорят, же что- может быть